Самовредування, если такой проєкт, разработать його, і тогда понимать, що вот это просто не неясно. Стаття 80 написано особливості користування малими річками, которые є в наша студна. З метою охорони, годності малих річок захороняється. Пункт 4. Зменшувати природний рослинний покрив і сісти з басейну річки. которая обязывает виконавчі органы власти розробляти, контролировать, охранять и да, доводить до виду всех граждан и нас, забудовників. Я не уверена, есть этот проект, нет этого проекта, но поверьте мне, вот это не, не имеет права на жизнь. Кроме этого, я вашего проектанта попробовала спросить, какая плотность заселения, щельность населения с ГИДДБ 360-92 вашего проекта, который здесь есть. Он сказал 300, людей на А я вашему проектанту объясняю, что согласно пункту 3.7, в малых городах до 50 тысяч метров численности численности населения, значит, э, э, численность населения, от 110 до 170 Даже если ты положишь, что -то что-то будет, только не в этом объеме. Попытался он сказать, что есть экспертиза с э, печатями. Я ему объяснила, я знаю, как проходит экспертиза, я знаю, как получаются печати. Поверьте мне, это тот документ, который отзывается. И будем говорить с Так же, как и дозвел, и так же, извините меня, как договор аренды. По протесту прокурора, извините меня, в Киеве аренды был разъеман. Поэтому э, надо конструктивно сделать запросы, значит, сделаем экологическую прокуратуру запросы, сделаем э, запросы, чтобы нам э, объяснили, какой эксперт пропустил у господина Антилова в новости Украинки 23Б вот это, будем говорить, ну, творение. Вот. И за этим обязательно вопрос Украинской Низкой Рады, как голосовали за проект, кто конкретно и почему они это сделали? Хотя, в принципе, они никогда не должны забывать и спать спокойно, потому что они избранники. Народ ДНЕ. Народ избиратель. Скажите, я не знаю, как там дск 3 документы, получают разрешение. Я расскажу, как я это делаю. Я собрал. Обремя... составе компании Ультер инвест ни проектировщиков, ни строителей. Я нанимаю людей, у которых есть соответствующие лицензии на разработку проекта, соответствующие лицензии на строительство. А есть соответствующие лицензии, проверяют соответствующие организации. И я говорил в самом начале своего выступления, что я еще в прошлом году. Предлагаю, обратитесь. Вот вы все, ходите и пугаете меня. Тем, что вы туда. А не обратитесь. Па. Да пожалуйста. Да, я сам. Я сам. Обратитесь, пожалуйста, спасуйте и вопрос ствинется. И все. Не будет разрешения, не будет вопроса. Вы ходите и пугайте меня, мы туда обратимся, мы сюда. Я поддерживаю и жду. Даю время. Обращайтесь, пожалуйста, стосовывайте. Я же ничего вам пока не мешаю, ничего не режу, <свят> ничего не ломаю. Обращайтесь, пожалуйста. Побыстрее, когда же это все закончилось, это уже, как его назвать, даже не знаю. Обращайтесь. <свят> <И> <свят> обращайтесь. Да, по поводу того, у меня к вам вопросов нет. Вы бизнесмен, собственно, вы там порешали, у вас все это самое. Э, вопросы, которые мы все задаем, по сути, адресованы в городском властям, правильно? Тут очень много говорили уже несколько раз, говорили об экологии и о заболеваниях. Так вот, я потратила несколько дней, я искала документы Всемирной организации, Всемирной организации охраны здоровья, я искала документы научно исследовательских, научно-исследовательских институтов. Все цифры, которые я буду сейчас говорить, они подтверждены научными исследованиями. Все, да и дело. Значит так, первое. По нашей ТЭЦ, в, прошлом, в 2014 году, в позапрошлом уже, да, ТЭЦ выбросила в воздух почти 77 тысяч тонн всякой дряни. Это и химические элементы, как диоксин азота, э, сернистый газ, э, это и сажа, 77 тонн. Подумайте, да? Тысячу. Значит, э, э, потом, среди этих веществ, газов, которых я уже назвала, официально э, подтверждено исследование не то, что они вызывают снижение иммунитета как следствие вирусных заболевания. Наши дети болеют чаще в 2-4 раза, чем дети, которые не живут в таких же условиях, но без тест. Это официальные цифры, подтвержденные научными исследованиями. Вопрос, Я могу дать потом ссылку. Дальше. А, потом. А, потом. А, потом. Тысяча тысяч людей. Тысячи, тысячи людей, которые живут в городе. Один умирает город. город. в городе. Один человек в городе. И тысячи умирает за 10 лет, В частности, я узнала про сосновый лес. Вы говорите, мэр говорит, что старый, но все равно надо спилить. 60-летний -60 сосновый лес. Он в год не только вырабатывает 10 тонн кислорода в год, не только производит, но и он впитывает 40% газов, которые к нему попадают. Газы и пыль. 40% того и 40% другого. Представьте, что будет. Там у нас 2,9 га, по-моему, или 2,8 что-то. Представьте, что будет, если у нас уберут этот лес. То есть мы будем дышать еще более грязным воздухом, наши дети будут умирать еще больше. И это будет рак, это будет э, работа головного мозга, даже сердечно-сосудистое заболевание, давление и сердце. Так вот, я хочу сказать, что уничтожить сейчас лес, это равнозначно убийство наших детей. Вот эти депутаты, которые типа утримались, да, за деньги, я не могу, я могу только предполагать, да? Вы подумаете, что убивая лес, вы становитесь убийцами наших детей и своих. Хотите вы быть убийцами или нет? Это ваш жизнь. Я хочу обратиться к началу истории, оговариваемой. Сергей Владимирович, вы говорили, что в 2008 году появилось решение Горсовета позволяющие там застройку на этом участке. В 2009 году появилось решение горсовета. Скажите, пожалуйста, как человек, который, в общем-то, вхож в коридоры нашей украинской власти, как появилось это решение, кто его принимал, кто был в составе земельной комиссии, кто был ее главой, имеют ли отношение эти люди к компании за Инвест? Спасибо. Конечно, конечно имеют. В 2004 году, создавая компанию твой Инвест», одним из учредителей компании был с первого дня Скиба и Юрьевич. И мы из этого никогда не делали тайны. Никакой. Он был учредителем, и делал первый участок, принимал участие во втором. Но дело в том, что, чтобы вы понимали, что все решения, которые голосуются, они не голосуются с Кибой. И я не знаю даже, честно говоря, голосовал ли он за решение, как один там из в истории было 30 или 36 депутатов, я не помню, за эти решения. Но да, да в составе наших учредителей с первого дня есть один из депутатов, и на тот момент, и на сегодня, украинской мискраты. Один из многих. Я напротив вас стою, сейчас я вам буду отвечать. И всему, да, и всему тому... Никакой, и это, никакой в этом тайны нет. Это я, тот, который более полвека живу в этом городе, отвечаю некоторым товарищам, которые приехали, живут 1-5 лет сколько там. Значит, на сегодняшний день, пожалуйста, не перебивайте, я с вами уже пообщался. Значит, на сегодняшний день я действительно депутат Украинского совета не представляю здесь определенный свой округ, который есть э, ну, в Украине. Да? У вас есть тоже депутат по вашему округу. На сегодняшний день ни одного... Предложение, которое бы, например, было какое-то рациональное, от ваших товарищей депутатов не звучит, кроме упреков, криков и так далее, ни одно законодательство не запрещает быть депутатом и где-то работать. У нас 17 депутатов, акционеров Трипольской ТЭС, вот были э, в составе, тоже голосовали и за Трипольскую ТЭС, и за выделение земли. Это соучредители, условно говоря, Трипольской АТС. И что вы хотите сказать? У нас должен быть депутат тот, который безработный не работает, и тогда все будет хорошо. Извините, это происки уже каких-то там таких вот людей недалеких. Это первое. Это первое. Теперь я сейчас на ваш вопрос отвечу. На ваш вопрос отвечу. Кто вы там? Вы бывший милиционер, да? Это во времена кого вы там были милиционером? Я не буду сказать. Раз. Теперь я хочу ответить. Значит, я хочу ответить, на сегодняшний день речь не идет о том, что застроить этот участок, не идет. И вам Сергей Владимирович говорит, не идет речь. Речь идет о том, как видит его тот народ, который туда переехал жить, вот, например, недавно, как видит его тот народ, который живет в городе, там сначала его постройки. Я не разделяю. Секундочку, секундочку. Я не разделяю. Я говорю, это должно быть одно целое решение. Мало того, это должен быть и, э, скажем так, застройщики, и депутаты, и люди, и все, все, все. Я насколько понимаю, вот сейчас есть светлана Владимировна. Это кто презентацию готовит? Она? Вот. Пожалуйста, у вас какое-то тоже есть, я так понимаю, видение. А, все. Я за себя ответил, да, я работал в этой компании. Работал. И после того, как и работаю, и меня выбирали депутаты. И зайдите в мой двор, пожалуйста. Зайдите в мой двор. И спросите, пожалуйста, плохой я, хороший, или там я там какой-то там засланный казачок, или там приезжий, или я тут вообще никто. Пожалуйста, придите, пожалуйста, в мой двор и скажите, это те, кто меня выбирал. Вы меня не выбирали не выбирали, и не выберете. И я очень рад Мне не нужны такие избиратели. Господи, мне надо... Без мы... оскорблений. Почему ты, Я господин. не могу не Да. Вы, как депутат, а, ребят, смотрите. вот эта громада. И сейчас да. мнение громады мы вам донесли, как депутат. А мы я его принял, громады, как губка да, впитал да. Чтобы потом застройщикам и с мэром решали вопрос. Не договорников решали вопрос, а мнение людей. Громады вы учитывали в первую очередь. Поэтому понимаете? застройщик всех пригласил сюда. Пригласил. Вы услышали, услышали ваше мнение? Я не просто услышал. За... Ребят, давайте я вот вас уже слышу. следующие ждут. Тут очередь очень длинная. Вот, пожалуйста, все хотят слово сказать. Смотрите, на самом деле я чего хотела сказать. Мы вот тут собрались и все дружно кричим. Извините, вы уже выступали. Можно я быстро и кратко? Это очень важный вопрос. Хорошо, громада, разрешайте пожалуйста. два Вы понимаете, что я не Пан Рубан Сергей Иванович, вы правильно начали. Мы никого не обязываем, ничего человека решения не примется. Но вы видите, что приходит? Все вопросы до мэра. С сегодняшнего дня вы, жители, должны сказать, такие мэр не может управлять. Такие сегодня... Сегодня... Мер, як саме, він дуже сам тут був заінтересований. Такий випрос, який люди, люди возмущені. Він десь, ну він ховається, хлопцям. Ну, я питався його ви, минути, тут да, Очередь да, стоїть. Да. Ми вас услышали і всі вот, вот да, підуть. Вот теперь посмотрите, нас собрали, чтобы с нами обсудить, узнать наше мнение, а мы все орем как толпа, но никакого конструктива, диалога не получается. Нас за горло не берут и не говорят, дайте нам сейчас решение. Нам застройщик изложил свою точку зрения, мы имели возможность изложить свою точку зрения. То есть, в принципе, я не знаю, как там застройка, 6 домов это, конечно, забогато. Но пару домов по бокам от пляжной зоны мы вполне могли бы позволить. Но при этом, а пускай бы нам облагородили наш парк, сделали дорожки, скамейки, освещение, места для пикника, те же мангалы. Мы там с детьми гулять не можем, туда коляску просто не протащишь. Это актуально три месяца прогулки в лесу, три месяца пока лето. А может там имеет смысл сделать городской официальный парк, только цивилизованный, чтобы можно было не выпускать ребенка спокойно, а не бегать за ним, чтобы стекло не порезался. Или же, допустим, или же, допустим, там наркоманы, шприцы, там же страшно туда идти. Там только, в лесу страшно гулять, освещения нет. Горубо да ночью ходит нет, там, Если а вы, вы хотите что там страшно. парк, то давайте, дерзайте. Вы с ним в одну игру. Вы знаете, с ним можно. Уважаемые, я слушала все ваши... Я слушала все комментарии. Я имею свою точку зрения, я хочу ее высказать. И я считаю, что имеем право все высказывать. Это наше решение. Нас за горло. Да не вопрос. Я вашу точку зрения услышал. Да, говори, говори, говори. Каких 100 гривен? Каких 100 гривен? Вы мне заплатили 100 гривен? Уважаемые, я прошу прощения, что мы ну, в этом не в свою очередь, еще Я прошу засечь буквально. Я прошу зачтить буквально две минуты. А вот только что нам говорили о юридических моментах, да, судитесь с нами, да, Я вот, все вот сейчас на Илья Владимировича немножко, да, вот, обозрены, да, вот, он у нас как, ну, извините за выражение, так, как вас, да, вот, мы все, а он один. И, а я хочу поблагодарить его за то, что он вот этот вопрос вынес в широкие массы, наконец-то. Мы, наша мэрия, все постоянно молчат об этом. Не, не мудрый день, когда мы когда-то выйдем возле своего дома, они извините, это уже не твое место. Это уже не твой лес, это уже не твоя земля. Понимаете, по Конституции Украины вообще-то кто является собственником этого села? Кто делегировал на нашу площадь, наше трехэтажное здание, свои полномочия? Делегировал, а потом получает вот непонятно что. Застройщик, да, действительно, в этом как бы, ну, не при делах, да, потому что действительно, по нашим действующим ныне законодательствам, это я как практикующий юрист могу сказать, он имеет достаточно много на это прав. Но для того, чтобы это у него да, вот забрать на законным путем, либо запретить стройку, извините, необходим договор, кто подписал аренду? Мэр и застройщик. Два лица. Мы выражаем свою волю достаточно ясно и четко. Многие из нас о том, что там планируется шесть монстров, вообще не знали, да? Я об этом лично узнал перед новым годом. Вы давно об этом узнали? Да. Ну, вот, вот мне вот интересна эта ситуация только вот кулуарности. И говорить о законе в наших судах сейчас много кто из нас обращался в суды для того, чтобы действительно добиться какой-то справедливости? Много? Я регулярно туда хожу и, честно говоря, справедливости там не вижу. Закон — это одно, а справедливость — это немножко другое, как объясняю. Но тоже не в этом вопрос. Я свои две минуты, я думаю, что ну, буквально еще чуть-чуть не -чуть исчерпаю, да? Поэтому я хотел бы обратиться ко всем вам. Давайте просто начинать думать. Давайте, вот здесь мы законности не добьемся. Здесь есть законность немножко другого порядка. Законность, закон вернее, крутой поруки, закон совместных бизнес-интересов, бизнес интеграции бизнеса, извините, в нашу местную власть, да? Это приводит в коррупцию. Это приводит к нарушению наших с вами конституционных прав. Нам говорили, что вот, если э, извините, что я так вот было оперировать немножко, ну, назовемо, да, вы говорили о том, что о трех моментах, да, при которых возможно вот, да, вот, забрать этот земельный участок. Закон, Украины... <связано> да, да. Закон Украины о аренде земли как предполагает еще один момент. Вылучшение для сухих квадратов. Я прошу вас всех обратиться к вашим местным депутатам, тем людям, которым мы делегировали свои полномочия выступать от нашего имени. Да, вот комиссия, вроде бы, как будет еще что-то. Какая комиссия? Комиссия судна из тех депутатов, которые не поддержали петицию о запрете застройки. Комиссия, в составе которой изменили Игорь Юрьевич, да? Как угодно. Ну, извините, вот и в предыдущий выступающий. То есть, вот о чем мы можем потом вести речь, какая будет комиссия, какие будут выводы этой комиссии? Я предлагаю, давайте возьмем наших депутатов за одни места, спросим, что они конкретно сделали, как, за что конкретно они проголосовали. И вот у нас есть один есть действительно хороший, красивый, нормальный пункт. Принудить нашу мэрию, выучить все за мной, за спиной Юридически, юридически, законно, таком... Пожалуйста. Спасибо всем за внимание, Еще раз вам лично, а мне большое спасибо, что вы вынесли наконец-то этот вопрос вот действительно в массу. Да, и это перестало быть каким-то вот куларным, как сказали, договорняком. Спасибо большое. По поводу того, что вы сказали, я просто несу маленькую правду, чтобы было вообще понимание. С одной стороны, договор подписал я, поскольку меня этими правами наделяет устав моего предприятия. С другой стороны, договор подписал мэр не потому, что он так захотел, а потому, что его обязали это сделать депутаты своим решением. Добрий день, шановні друзі, Розвізний Вадим Володимирович, Місто Українка. І так, шановні друзі, на підставі наших зборів і всього того, що відбувається за останні місяці в місті Українка, громада міста Українка звертається з заявою зверненням до депутатів, членів виконкому міського голови міста Українка. Назва міста Українка созвучна назві нашої країни Українка Україна. Наше містечко це як наша країна в мініатюрі, з різними думками, поглядами, з можливими конфліктами, з радостями і бідами. І всім нам треба навчитися уживатися в цій країні, уживатися в нашому містечку. Ми ніколи не змінимо країну, якщо не поміняємося самі. Почнемо зміни. В країні з позитивних змін у нашому місті досить бути байдужими. Саме байдужість, безнадійність та невіра привела до повної апатії та непомічання елементарних потреб міста, відсутність паркінгів, потреба в дитячих, спортивних майданчиках, відсутність дитячого садочка, безпритульні собаки в місті, що є загрозою для здоров'я дітей, розгул наркоманії, крадіжки, підпал авто, екологічна катастрофа. Через байдужість та бездіяльність ми загубили луги села Плюти, виходи до річок, Козинка та Дніпро. Тільки ми, самі жителі міста, відповідаємо за те, що в свій час пронехтували, дали можливість навіть не продати, а віддати декілька гектарів землі разом з дитячим табором Супутник, так звана дача Литвина. Ми не будемо миритися з бажанням забудовника забудовувати наш з вами парк. Ми сьогоднішнього дня не говоримо ліс, ми говоримо парк або лісопаркова зона. У нас є ще шанс зберегти наш парк. Переможемо ми чи програємо в цій боротьбі. Переможемо. Переможемо. Відповідь вже є. Ми вже перемогли. Півроку назад, мав бути вирізаний ліс, забиті перші сваї, розпочати будівництво, відстояли. Ми перемогли, бо стали більш згуртованішими. І в цій боротьбі з нами в цьому вже залі знаходяться діти, описки, давайте пополуємо дітям. І батькам, які сюди дітей. А головна, головна рушійна сила, наше натхнення, наші музи. Це дівчата, це жінки, це мамочки з колясками, які теж сьогодні присутні в нашому залі. Коли багатодітна мама, увага, громадянка Росії, Асель Фісун, стала за нас з вами в боротьбі за ліс, то це не просто боротьба за ліс за парк. Це боротьба за здоров'я своїх дітей, це боротьба за здоров'я всіх наших дітей. Сьогодні з нами. Присутня людина, він декілька раз виходив на цю сцену. Ви бачили, це людина, яка пройшла Майдан, війну, Віктор, він же батя. Він став знаметом на символічній межі при дорозі, що розділяє наше місто на вулицю Будівельників по одну сторону та головне місто по іншу сторону. Став, аби об'єднати нас з вами, аби достукатись до наших з вами сердець. Віктор теж є символом перемоги в нашій боротьбі, адже ім'я Віктор в перекладі означає переможець, в перекладі означає той, що бореться за справедливість. Нам соромно за нашого міського голову. Шановний Павло Генріхович, звертаючись до вас. Ви особисто несете персональну відповідальність за бездіяльність і невтручання в конфліктні ситуації, що склалися в місті, перекладання своїх обов'язків на плечі інших. Ми, громада, вимагаємо від вас, як обраного міського голови, повернутися в сім'ю, родину, втрутитися і зробити все, аби припинити ворожнечу ксенофобію, протистояння на. Грунті жителів міста нацьковані одне на одного. різноманіття громади велике. Але через запущені соціальні, психологічні штампи на даний момент в місті, ви це знаєте. Наприклад, понаїхали тут Чи через карикатури на депутатів, через негатив, що є цей сторінок соціальних мереж, наприклад. Фейсбук Українка Ньюс, сайт, город знає Українка. Ми кажемо ні постійному цкуванню таких депутатів, як Шевченко, Луценко, Тіплова, Скиба, так і загалом депутатського корпусу. Домашняя заготовка. Члени від кому, депутати, міський голова. Виходьте з кабінетів, будьте ближче до людей, Побачте їх потреби. Наказуємо. Я Наказуємо. Міста Українки, а тепер наказ міському голові міста Українки! Перше. Наказ міському голові міста Українки! Перше. Від громади міста Українки. Увага, я закінчую наказ голові, міському голові перше, прийняти всі міри для скасування рішень про надання дозволу на знищення лісопаркової зони на правому березі річки Стугна. Так як сесія надала цю ділянку, так сесія нехай собі і приймає інше рішення. Друге, ми громада. Земля належить громаді. Ми, власники, компанія забудовник-орендатор. Наказуємо вам, Павло Генрихович, знайти для орендатора «Укржитлоінвест» іншу територію, іншу земельну ділянку, яка б не викликала конфлікту інтересів та громадського протистояння. Третє, наказуємо та вимагаємо територію на правому березі річки Стугна. Надати статус рекреаційної зони, тобто території парку, де будь-яке будівництво заборонене. Ми віримо в Українку, Ми віримо в Україну, змінимо місто, змінимо державу. Всіма силами будемо триматися разом з повагою громади міста України. Я, я, я в... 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 підтримую yeah, yeah. yeah. зміни в державі в місті Україні. Дивіться, на жаль, я говорив про це 45 років тому назад, час залу ввечері. Наскільки я зрозумів з виступів, ніхто не має претензій, що я організував щось, проплачені виступаючі. Немає, де мене претензії. А з 10-м я організував, що то вичитаєте? Кто за леса? Прошу встать. Еще раз, еще раз спасибо всем неравнодушным к этому вопросу. Еще раз прошу вас, поработайте над взвешенными предложениями. Я услышал предложение сегодня я над ней буду думать по своим очередным шагам. Если вы хотите меня где-то видеть, если вы хотите со мной разговаривать, я абсолютно открыт для вас, как в разговоре один на один небольшими группами, так и готов прийти на любое собрание, которое вы где бы либо не организовали. Большое спасибо всем. До наступных встреч.